Всем привет, ребята! Сегодня у нас вот такой пациентик. Это ОМ 651-900. Этот мотор снят с цешки, полноприводной, между прочим, в универсале. Но немножко предыстории. Заваривайте чай, кофеек, усаживайтесь поудобней. Я думаю, будет интересно. В общем, ситуация в том, что человек выехал на этом автомобиле в Германию. И в Германии у него произошло, в общем, там прогорел поршень. Судя по всему, от хорошей соляры. Не знаю, на какой солярке он ездил, но, в общем, были проблемы у него по топливке и сгорел поршень. Обратился он на СТО там, какое-то казахское, что ли, СТО. Ну, в общем, это с его слов я рассказываю сейчас ситуацию. Они ему сняли головку. Сняли поддон, они вообще сняли двигатель, наверное, потому что нужно было снимать поддон. И предложили заменить поршневую, сделать, как я понял, топливную. То ли он купил другие форсунки, то ли это ему восстановили. Как вы видите, здесь головка стоит на анаэробном герметике почему-то. Синий, похоже на Виктор Рейнс, но не в том дело. Головка тоже снималась, соответственно, оставались поршни, что-то делалось по поршневой. При этом они сказали, что нужно вкладыши поменять, также сразу ГРМ поменять. При этом сказал человек, что он купил шестерни, которые заменены не были. Так они и остались, купленные распредвальные две. Поменяли вроде как просто цепь. Что подкинули, как я понял, поршневую, что там восстановили цилиндр каким-то образом, наверное. Может там и не было задиров, может были. Ну, в общем, поменяли поршень. Вкладыши шатунные, коренные он купил, их тоже не меняли почему-то, положили ему назад, вернули их, так коренные там вкладыши и лежат, колбеншмитовские. Ну и стали прогревать, в общем, при запуске автомобиля, как сказали мастера, то, что мотор работает громко. В общем, при последующем прогреве он стал стучать, в общем, и появилась стружка в масляном фильтре. Человеку позвонили, сказали, что вот так и так у вас стружка в двигателе, то есть надо либо делать мотор, либо менять мотор, ну, в общем. Вот такая ситуация. Ну, я так понял, что там человек приехал на это СТО, у них какая-то конфликтная ситуация, это я не знаю. Но автомобиль в подсобранном состоянии с этого СТО они забрали, привезли в Украину автомобиль. В общем, приехал он на эвакуаторе к нам. Мотор просто был вкинут, да, на подушки туда. Коробка была снята с карданами в багажнике, все упаковано. Форсунки сняты. Частично снят обвес. И что-то из обвеса мы сняли уже. Тут остался вот сейчас ТНВД, вакуумный насос. Там как бы такие мелочи. Коллектора поснимали, это уже мы. Были сняты турбины битурбо, это двигатель с двумя турбинами. Лежал система, да, выхлопная, там с сажевыми фильтрами, там с катализаторами, со всеми делами. В общем, не в этом дело. Какая наша задача? Наша задача разобрать двигатель, продефектовать, посмотреть повреждения внутренние и что нужно для того, чтобы восстановить. И есть ли смысл восстановления данного мотора. Как бы обычная ситуация для нас. Но хуже, когда уже там болтики сложены в коробочку. В общем, после кого-то разбирать, сами понимаете, ребята, как это сложно. Когда кто-то разобрал, там в багажнике полный багажник запчастей, там скрепление коробки, патрубки сняты и так дальше. Поэтому вот это вот пересчет каждого болтика, конечно, сложность. Но вот такая задача поставлена клиентам. То есть мы вот взялись. Хотя я не люблю подразобранные машины, да. Ну, что делать? В общем, разбираем, дефектуем, смотрим, откуда стружка, что застружила. Да, еще вам напоминаю, то, что эти моторы, в данном случае конкретный случай, имеют клапан редукционный, который электронно ограничивает давление масла в системе на отметке 2 бара. Не всегда из-за него выходят из строя моторы. Даже если он, в общем, перестает работать, все равно в системе давление будет. То и дело, вот этот клапан, который открывается, когда не нужно, открывает поливно-масляные форсунки, допустим, и у вас постоянно идет слив с форсунок 4, они без редукционных шариков, они сливают просто давление
И в моторе нет нужного давления в нужном режиме оборотов под нужные нагрузки. Соответственно, идет падение. Поэтому люди есть и заталивают даже механические редукционные такие клапана вместо этого, которые работают за счет давки, просто приоткрываются, как на старых моторах, и дает полив на форсунки, на охлаждение поршней. И есть еще заглушки, которые имеют мерседесовский номер. Есть двигатели вообще, у которых нет этих клапанов. Насосы имеют несколько вариантов, вот эти вот, у которых редукционное шестерня в виде смещающейся секции, да, которая просто ограничивает давление на отметке там порядка, там при запуске может быть такое, что 6,5-7 даже. И за счет того, что секция это начинает двигаться, пытаться снизить это давление механически на пружинах, то есть некая пульсация еще тем, кто знает, кто ставит заглушку на простые насосы, запускают мотор этот, то давление как бы пульсирует. Но это происходит только на холодную, это работает секция внутри насоса, которая пытается скинуть, ограничить давление, так как нет уже электроники, и чистая механика работает. И там уже давка, но это происходит, пока давление при прогреве не упадет до отметки, там, скажем, ниже, чем рабочая пружина в секции насоса. Когда оно падает там ниже 5-4, то давление становится стабильняково держать. Ну, как правило, такой подход с большим давлением в системе масла увеличивает ресурс двигателя, так как смазка, сами понимаете, лучше, более как бы хорошо смазывается двигатель, соответственно, нет масляного голодания. В общем, есть варианты переделок, там заглушка, плюс вот этот клапан механический, там просто все это стоит, если это стоит копейки, то вот эту вот тему с форсунками, как я понял, там что-то дороговато просят за эти заглушки, клапана, тоже такое на усмотрение клиентов. В принципе, если хорошо сделан двигатель, если все правильно, грамотно, если со стружкой теплообменники не оставлять, а их выбрасывать, менять на новые, если качественное масло правильно подобрано и все хорошо с мотором, то в принципе эта система работает. Она работает. В данном случае этот мотор отходил немного. Там прозрачная машина, как я понял, обслуживалась. Ну, то есть там то ли 180 тысяч пробега. Машина сама, по-моему, цешка это то ли 17-й год. В общем, точно нужно узнавать. Ну, вот такая пока ситуация. Это, опять же, все, что я узнал от клиента. Будем разбираться, посмотрим. Что там, видите, тут болты тоже. Это так и было, это не мы открутили. Здесь тоже вот были уже сняты. Поддон я там видел тоже, по-моему, наживлен. В общем, будем смотреть. Кстати, нужно будет болтики еще с поддона поискать. Здесь вот я смотрю, болтиков нету. Наверное, там они в машине у нас в коробочках лежат. Но то уже мелочи. Просто которые мелочи вот, затрудняется. Когда ты ищешь каждый болтик потом при сборке, хуже некуда. Потом где-то смотришь, где-то заломчик какой-то остался. Когда ты разбираешь сам мотор, многие ребят, почему объясняю, когда вы разбираете двигатель сами, вы каждый болт выкручивая, вы понимаете, ага, здесь отломался болт, вы понимаете, у вас залом, болта нет. Вы знаете, где у вас уже проблема. Когда за вас кто-то разобрал, вы не понимаете. Где-то при разборке все равно возникает, где-то разъем сломали, где-то там подтек был. Почему дефектовка нормальная? Когда один человек разобрал, да, и собирает. Но когда после кого-то, и многие станции не берутся. Они говорят, нет, разобрано, мы не хотим даже браться там в коробках. Это сложнее, это усложняет. Лучше не разбирайте, лучше не лезьте туда. Вот просто пусть мотор будет... Ну, у человека просто такая ситуация сложилась там, где, да, на станции видно какой-то пошел у них конфликт. Непонятно, кто виноват. А, еще, почему есть нюанс? Я задал вопрос человеку, меряли ли они давление масла. Видите, вот пробка есть. Сюда можно открутить, закрутить механический датчик, хотя бы с трактора даже. И при запуске, знаете, да, что в системе нет ни аварийного, ни численного давления масла у мерседесов. Только уровень масла в поддоне, который электронно показывает долить масло. И они часто завоздушивается система. Бывает из-за того, что здесь фильтр-вставка находится далеко, путь большой. Бывает, воздух гоняет насос. И не то, что я думаю, произошло.
Возможно, где-то люди запустили, ждали, что закачается. Они сказали, шумно работает, могли тарахтеть гидрики, мог тарахтеть гидронатяжитель цепи без давления масла. При этом люди запустили, ждали чего-то ждали. Давления масла у них закручено не было, они не понимали, что давления нет. И поэтому привело в итоге к тому, что он застучал. Единственное, что это произошло не на оборотах где-то в ходу, а прямо на станции. То есть при маленьких оборотах. И надежда есть, что ну, как-то он уцелел, да, там по коленвалу. Ну, будем смотреть. В общем, это сейчас это угадаю мелодию. Но сам факт, то, что я спросил человека, человек говорит, нет, они давление не проверяли, они не знают, какое давление. Это, честно говоря, ошибка мастеров, которые обязаны просто проверить, убедиться, что давление в системе есть. При запуске и на режиме прогревов, и на горячую убедиться, да, до вентилятора догреть, что давление будет в норме. Есть определенные параметры, в которые должен ложиться мотор по давлению масла. Только тогда можно его выдать клиенту. А они запустили, слышали стук и думали, возможно, что этот стук из-за того, что где-то что-то прокачивается. В общем, прокачали. Это мое подозрение, опять же, только такое мнение, знаете, еще как бы я думаю, что с этим проблема. Почему он вышел из строя, мотор. Ну, будем разбираться и посмотрим. Может, что-то подтвердится при разборке. В общем, отошел немножечко вам так лирики, да, ну, предыстории, скажем так, чтобы была понятна ситуация по движку. Я думаю, возможно, будет интересно. Все, начинаем разборочку. Так что посмотрим, какие там у нас повреждения. Погнали. Снята клапанная крышка. Здесь вот эти болтики были выкручены. Также касательно меток. Здесь чеканка вот на каждом бугельке. Вот АА, ББ, вот Б в другую сторону стоит. И С в другую сторону стоит. Эти пару бугельков нужно развернуть в обратку. То есть просто задом наперед поставлены. Д на месте. Ешка все на месте. Так, J нормально. К хорошо. Ашка. Так. Г, все, F, все нормально. Два бугелька развернутые в обратку стоят неправильно. В общем, такая ситуация, да. И человек еще сказал, что были проблемы по системе вентиляции картерных газов, так как он закатан в крышку. Возможно, придется менять крышку. Есть подозрение на то, что там рвануло резинку. Ну, можно, конечно, расковырять ее, посмотреть на эту резинку. Так как у него был прогар поршня из-за повышенных картерных газов, это могло случиться, да, если рванула диафрагма, сами понимаете, он говорит, что на вход в турбинный, у него было масло. Турбины, кстати, покупались после ремонта там в Германии. Топливные форсунки, как оказалось, он купил новые в Германии тоже. Поэтому вот такая ситуация. Ладно, будем продолжать. Кстати говоря, напоминаю вам, что вот эти вот болты имеют левую резьбу. Так что не поломайте, если будете откручивать. Такой вот вам нюансик. Все, продолжаем разборочку дальше. Так, ребята, теперь немножко прикола. Значит, снял ГБЦ. Смотрите, вижу на поверхности блока такие, знаете, круговые следы, как от шлифмашиночки. Вот как наждачечка, знаете, она круги такие делает и оставляет такой вот след полировальный. Так вот, ладно, блок, это понятно все, но человек сказал, что ему фрезеровали головку, и я эти же следы круговые вижу на поверхности ГБЦ. И я понимаю, что такое ощущение, что ее просто вручную шлифмашинкой вот так вот почистили. И понимая, что нет фрезеровки, они использовали анаэробный герметик Victor Rens, чтобы проклеить новую прокладку. Вот она, прокладка лежит. Она промазана по периметру, была герметиком, видите, который повылазил. Но новая, да. В общем, вы поняли, да, какой ремонт? Почистили поверхности. Здесь тоже почистили. Ничего, с человека, наверное, взяли за фрезеровку ГБЦ. Он мне говорит, что фрезеровалось. Но это не фрезеровка. Смотрите, круговые движения. Видите, как от шлифовальной. Ну, то ли если это фреза, так, ну, то это вообще жесть. Что в Германии так фрезеруется.
Либо же это круговые, напишите в общем, это следы от фрезы, либо это ручная фрезеровка. Но я такого не видел. Вот такие круговые, прям эти самые закорляки по всей головке. Знаете, как видно, что может это и фреза так идет, но странно это, странно. Вот здесь вот вообще как-то заехали прям на этот самый. Видите, круговые такие, как от щеток. Как будто щетками, знаете, чистили. Либо наждачками, либо чем-то еще. Ну, капец. В общем, для меня это первый раз я такую вижу фрезеровку, если это фрезеровка. Больше похоже на ручной какой-то кустарный подход. Потому что, понимаете, ответ на блок вот не снимался. И здесь и на блоке, если присмотреться, такие же круговые. Просто что это чугун, а то алюминий. Он более как бы подвержен, да. По чугуну не так следы остаются. Но вот если вы посмотрите, вот если бы так, не знаю, камера передаст, здесь тоже видно эти круговые следы, такие же. Вот, вижу их. Понимаете? Поэтому я думаю, тот человек, который здесь полировал, он точно так же полировал и вот это место. Ну, такое. Да, еще есть нюанс в том, что, скорее всего, на сухаря крутилась, потому что есть, смотрите, вот здесь вот подсушено, здесь подсушено, есть мелкие царапины. Тоже видно, что подсушило. Распредвалы крутились на постелях. Такое ощущение, что как смазки не было. Как на сухаря. Кстати говоря, еще подтверждается, потому что гидрокомпенсаторы здесь есть, которые остались, ну, нажимаются, то есть они не закачаны. Их не закачало маслом. То есть они просто нажимаются мягко, вот. Они не прокачались. А это значит, сами понимаете, что подтверждается моя теория, что давление масла здесь не было, не пошло давление. Потому что гидрики даже не прокачались. Они как были, нажимаются, так и остались. Учитывая, что в моторе была стружка, рекомендация клиенту будет заменять эти все гидрокомпенсаторы. Эти все рокера, это под его ответственность. Конечно, я помою. Но сами понимаете, мелкие частицы вот этой вот порошка притирочного везде заходят гидрокомпенсаторы, заходят игольчатые подшипники в ролики. И на таких моторах эти эксперименты плохо заканчиваются. Итак, снял поддон, ребята, сняты два вкладыша с крышками, скорее всего, остались там в машине. Так как это все подсобрано было, мы забрали мотор. Там в багажнике много чего осталось в коробочках лежать. Я думаю, это все найдется. Видим, там внутри немножечко поцарапано, но вон я вижу первый, он и проваленный. Вот там он намотаны вкладыши на первой шатунной шейке. Но больше меня беспокоит состояние коренных. Будем потихоньку добираться. Здесь система вот такая комбинированная, шестеренчатая, на цепь переходящая. Сейчас хочу еще снять масляный насос, посмотреть, сами понимаете. В поддоне у нас вот такое творится. Посмотрите. Стружка. В общем, пыльца. Все вот это у нас, видите, вот такое. Мелкое-мелкое. И здесь, да, желательно, конечно, чтобы блок уцелел. Хотелось бы. Коленвал, блок — это основные узлы 651, которые постоянно страдают, так сказать. В общем, проворотом вкладышей, знаете, да, тут с давлением масла постоянные нюансы. Нужно знать несколько таких вот вещей по поводу 651, чтобы они жили. Они либо живут хорошо у людей, либо вот так вот выходят из строя. Вот, и связано это как раз с системой смазки. Это у них больная тема. Ладно, в общем, не буду, то, наверное, при сборке буду немножечко останавливаться, рассказывать. Сейчас разбираем, дефектуем, посмотрим общее состояние, да, повреждений. Продолжаем разборочку. Так, покажу вам виновника торжества. Вернее, не виновника, а пострадавшего, да, торжества. Ну, не сильно, как бы, я бы так не сказал. Намотала вкладыш конкретно. Шатун в утиль однозначно. Так как здесь крутила, видите. Прилип он к шейке на сухаря и вращался вместе с коленвалом внутри шатуна. Шатун, видите, уши сбоку вкладыша размазано. Вот эта вся стружка, по крайней мере, с него так точно. Доберемся еще до корней, посмотрим. Но вот первая у нас вот такая. Например, здесь вот более-менее. Далековато от масляного насоса находится. Насос масляный у нас вот.
Возможно, за счет того, что каналы расположены таким образом в блоке, что более-менее смазка идет как бы с задней части, от шестерен, от задней шейки к последней, к первой, да, вот у нас она самая быстро пострадала, так как голодовала первой, скажем так. В общем, продолжаем разбирать. Так, ребят, в общем, что? Есть вот такая шейка, которую сожрала. Да, и я бы не сказал, что тут не сильно. В общем, вот так это все выглядит. Тоже, видите, стружка он работал. Новый поршень, посмотрите. Вот эта пыль, которая внутренняя подкидывалась, вот здесь вот стружила. Видите? Поршень получал. Смотрите. Вот вам, пожалуйста, новые поршни. Жалко, конечно. Да. Очень жаль, что называется. Но и хорошая новость из того, что корня в нормальном состоянии. Ничего не сорвало, ничего не крутило. Да, вкладыши потертые ресурсно, но все вкладыши на месте. И ничего, слава богу, не провернули в блоке. А это значит, что блок в нормальном состоянии. Но колено нужно проверять. Нужно проверять на биение, на трещины, мерить шейку. Корня хорошо бы, конечно, если бы сохранить, не шлифовать, чтобы он остался в стандартном размере. Было вообще супер. Учитывая, что это 651. Ну а шатунные, конечно, в любом случае, если даже трещин нет, то насколько сожрало, это еще нужно промерить. Получится ли что-то с этой шейки. Да, присутствуют также люфты на пальцах. То есть вот этот вот, видите. То есть шатун болтается на втулке. Нужно уже их менять будет. Поршень подратый. Соответственно, посмотрим там еще на цилиндры. Ну, в общем, колено, но блок по корням мне нравится. Все нормально. Ну, сейчас буду добираться дальше. Посмотрим, что там с масляным насосом. Продолжаем разборочку. Разобрал низок, ребят. Можно подытожить конкретно низок. Потом мне останется еще разобрать ГБЦ, посмотреть там состояние направляющих, клапанов, седел и так дальше. Коленвал тоже у нас поедет шлифовщику на проверку. Там то, что мне скажут, получится, не получится, посмотрим. Если прогиб и так дальше, так как все равно были какие-то ударные нагрузки на шатунной шейке. Ее сожрало, и обычно, чтобы выровнять вал, мне бы не хотелось его перешлифовывать коренные. Я бы хотел, чтобы он остался в стандарте. Реально корня в нормальном состоянии. Да, теперь насос масляный, такой узел. Если через него прошла стружка, ребята, я даже за него бороться я не буду никак. Это под ответственность клиента. Я сразу вот так вот его достаю. То есть нормальный насос вот так вот заходит весь до определенного места. И дальше запрессовывается плотно. Те насосы, которые там продаются дешевые, они залетают туда вот так вот. Шип. И там сифонит масло на посадке. Потому что вот эта часть, видите, он подклинил даже. Он выпрессовывается. Она является собой обжимное прокладочное, как прокладка, которая удерживает там масляный пояс. Дешевые насосы залетают туда, как этот самый. Поэтому там потеря давки идет. И этот шуршит. Через него попадала мелкая стружка. Он прокачал через себя все этот хлам. Через сетку маслоприемника ничего не фильтруется, сами понимаете, крупные частицы. И поэтому насос я буду писать под замену. Либо же это под ответственность клиента. Но это сердце. Это сердце, которое качает масло. Сами понимаете, это смазка. А у этого мотора экспериментировать со смазкой, это дорогого стоит. Поэтому пока вот такой нюанс по низку у нас. Полностью да, я разобрал. Сейчас еще хотел я, это ж не все. Я хотел еще посмотреть состояние. Сейчас, ребят, наверное, вернемся к этому вопросу. Насосик штатный, немножко, видите, вот плотно. То есть чуть-чуть буквально его раз, видите, он уже плотно заходит. Это когда оригинальный заводской. Он так и должен садиться плотно. Сейчас переверну, посмотрю состояние цилиндров. И я бы хотел посмотреть вообще там
по размерной группе, можно ли вот эти поршни новые было устанавливать в блок, нет ли там задиров и износа. В общем, сейчас посмотрим. В общем, ребят, я же достал поршни, третий, да, там нормальный, но этот пропесоченный первый. И не обратил внимания. А потом в третий цилиндр заглядываю, думаю, померяю. Посмотрите, что там творится. То есть, у человека расплавился поршень, подрало цилиндр. Другие цилиндры просто имеют износ, они вытертые, да, но посмотрите, что с третьим. Там вот тут вот аж пальцем чувствуются эти продиры, что там мерить. И вместо того, чтобы снять блок, расточить в ремонтный размер, они попросили, человек купил стандартные поршня. Зачем? То есть получается, потратили деньги на поршня, которые по размеру стандартные, а мотор выработан, он не мог проходить, посмотрите, даже вот по естественному износу никаких 180 тысяч. Это скрученный 100% пробег, хотя вроде как прозрачный, да, вот так вот продают машины. Думаю, скрутили тут, не знаю, тут пол-ляма. В общем, интересная ситуация. Получается, поршневая у нас размер стандарт, а нужно было уже точить в ремонт. Поэтому там выработан хона вообще близко нету. То есть хонинговки, насколько прочные блоки эти мерседесовские, сами вы знаете, именно по цилиндрам, не по коренным, а именно по цилиндрам. У них именно они держат хорошо износ. Я представляю, сколько она прошла эта машина, судя по тому, что здесь все вытерто. И еще и продрата. В общем, вот такая ерунда. В общем, нечего тут мерить. Это 100% расточка в ремонтный размер поршней. И втулки шатунов болтаются. Я и думаю, как могут за 180 тысяч раздолбаться втулки, представьте. Ну, в общем, никакого здесь пробега, это 100% не тот, который заявлен. То ли человек мне неправильно сказал, то ли человеку как-то сказали не так. Потому что на приборной панели, скорее всего, это неправильный пробег. Наверное, его скрутили. В общем, мне остается, ну, картина, конечно, да, крепко. Вот то единственное, что корня хоть уцелели. Теперь мне остается сейчас разобрать еще ГБЦ. И посмотрим, что там еще с головкой. По направляшкам, по клапанам. Ну и уже будет понятно. Примерно составлять нужно будет перечень запчастей. Ремонтных работ, которые нужно будет выполнить. Токарно-расточных мероприятий, да, там по замене втулок. Коленвал, если возможно, шлифануть, если он там не прогнутый, не без трещин. Заменить один шатун, 4 поршня ремонтных надо с кольцами, масляный насос, ракера, гидрокомпенсаторы нужно поменять, потому что все, где была стружка, еще злополучный клапанок, вот этот выкручу и вот этот тоже. Два красавчика, которые отвечают за подачу масла, этот на подачу на форсунки. Форсунки масляные, вот это просто трубочки в этом моторе, так что имейте в виду. Никаких здесь нету конструктивно пружинок с шариками. Они просто, если начинают лить, то будет у вас потеря давления масла. Если у вас с этим клапаном проблемы. А этот просто регулирует давление на отметке в 2 бара. Электронный редукционник. Еще есть редукционное шестерня в самой секции масляного насоса. Внутри смещающаяся, которая там избыточное давление ограничивает на отметке там 6,5 примерно из практики. В общем, вот такой вот интересный у нас сегодня агрегат. Все, сейчас перехожу уже к головке. Не буду вас утомлять. И будет понятна полная картина по сегодняшней разборке и дефектовке. Разобрано ГБЦ. Так, ребят, ну что. Седла у нас вот такие состояния. Как вы сами понимаете, ничего хорошего нет. Присутствуют люфты на направляшках. Сейчас я вам покажу так наглядно, чтобы было видно. На мусор попал какой-то. Другой клапан сейчас возьму. Да. В общем, люфты великоваты, как по мне. Нужно будет менять направляющие. Но это все делается, поправляется фаска. Все это мы сделаем. Это ерунда. В принципе, по ГБЦ немножечко нужно будет посмотреть на постельки. Да, там на сухаря подсушила на распредвалах. Это меня больше беспокоит. Нужно будет восстановить этот момент. Сами распредвалы более-менее, кстати говоря, не так пострадали. А вот алюминиевая, да, часть пострадала в постельках. Распредвалы уцелели еще более-менее сами. И
Клапана довести до ума, заменить направляшки, прирезать фаску, ну и шлифануть нормально, убрать вот это вот и сделать нормальную плоскость. В общем, вот такое было видео полное по разборке дефектовки. Скорее всего, это будет первая часть, как всегда, и будет еще процесс восстановления. Ну, я так думаю, если человек, конечно, согласится. Ну, а тем, кто смотрел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. До скорых встреч, будьте здоровы, не ломайтесь. И мирного неба вам над головой.